Всем привет! Это обзор на скетчбук. Я говорила до этого то, что когда-то смогу записать разговорный обзор, и вот он. Этот день настал. Значит, немного про скетчбук. Он от Профпресс. Здесь 80 листов. И я отрисовала только половину, потому что бумага здесь отвратительная. Она похожа на туалетную, то есть дальше это будет видно. Начала я его 4 сентября и закончила 10 ноября. Обзор делаю только сейчас. Сейчас уже апрель. Всем привет. Я прям молния Маквин. Итак, вот здесь вот, кстати, ярко видно то, что карандаши сюда ложатся, очень плохо. Ну так вот, я могла бы простить этот факт, если бы на эту бумагу нормально ложилась акварель. Но даже она просто ужасно ложится. Единственное, чем здесь можно нормально рисовать, маркеры. И это печально, потому что я люблю рисовать акварелью. Я не парит, там акварельная бумага или нет. Если можно рисовать, то я рисую, потому что на разной бумаге разные эффекты, и это очень интересно. Вот. Так. Код простым карандашом более-менее, но, опять же, когда стираешь, бумага очень сильно портится, поэтому дизлайк бумаги. Опять карандаш, код, как здесь и написано, он валяется на страничке. Вот такой вот код. И портрет девушки. Акварельный портрет. Это бумага не из скетчбука, и я ее тоже не люблю, потому что, не знаю, хорошо здесь видно или нет, но акварель очень странно ложится пятнами, и нету как бы красивого сочетания. Поэтому да. Здесь у меня начался период зависимости от близнецов. Это Джордж. Это была попытка в него, но как не очень удачная. Вот. Тут будет еще несколько работ, связанных с Гарри Поттером, потому что это был как раз сентябрь, середина сентября, когда в ТикТоке активировался фандом, и было просто куча видосов. Тогда был очень популярен Дракоток, но я в него не влилась, потому что, не знаю, для меня Драко — это какой-то сомнительный очень мальчик. Я понимаю, что у него история трагедии. О мой бог. Но, да. Близнецы, да, они мне в душу впали. Я еще месяц по ним страдала. Вот так вот. Кстати, тема шрифтинга, я тоже в нее залезла. Такой себе портрет. Вот, как я уже говорила, тоже не похоже получилось. Ну да, как я уже начинала говорить про шрифтинг, я пыталась несколько раз этим делом заниматься. Целый месяц я ложилась спать, как какой-то дракон, вампир, лежа на спине. Но в итоге я все равно... У меня ничего не получилось, короче, да. Ага. Спойлеры. Вот, как сюда ложится акварель. Ужасно. Вот маркеры. То есть, если бы я ими нормально все рисовала, то было бы посимпатичнее, но мне кажется, и так видно то, что они сюда ложатся довольно нормально. Вот. Работа, которой я горжусь, мне кажется, она довольно неплохая и очень красивая. И у меня закончилась здесь белая ручка, поэтому блики я делала серебряной. Вот. Просто какие-то скетчи. Внезапный коллаж ни к силу, ни к городу. Но здесь написано осень. Да. Так. Это скетчи девочек с Пинтереста.
Вот это получилось так себе. Но я нарисовала минут за 5, поэтому неважно. А вот этот довольно неплохой, мне даже нравится до сих пор. Вот. Такая вот девушка-кролик. Это Джинни. Она получилась достаточно похожей. Так что класс. Ставлю класс. Еще одна попытка в картинку типа вот этой. Но здесь у меня не получилось, к сожалению. Ну и ладно. Ага. Портрет. Это что-то, опять же, с Пинтереста. Я уже не помню. Рисунок, который я нарисовала на перемене в школе. Да. О, это я хотела сделать 12 часов рисования, но у меня не получилось. Кажется, я уснула. Или мне просто стало влом. Ну, что-то да, что-то типа такого. Вот. Очень плохо ложится, очень-очень плохо ложится сюда. Карандаш простой. Да. О, это моя персонажка. Она ведьма. И если вы хотите побольше о ней узнать, то у меня в группе написано о ней и вот об этой даме тоже. Но вернемся к этому. Это было что-то на Инктобер. Тему уже не помню. Вот, но это типа Инктобер. Поэтому здесь маркеры в черно-белой гамме. Ну вот если не смотреть вот на вот это и на вот это вот, то типа да. Ага. Это я хотела нарисовать аул, где у меня девочки в Хогвартсе учатся. И вот это вот, ее зовут Лина, она фея. Она на Слизерине, потому что у нее такой шальной характер, который подходит больше туда. А Анна, с одной Н, потому что я так захотела, она на Когтевране. Так, стоп, подождите, мы не будем говорить как позеры, будем говорить, что она на Рейвенкло. Вот так вот. Потому что у нее очень характер подходящий туда. То есть она достаточно собранная и ответственная. Да. А скетч со школы мне нравится. Выглядит интересно. Угу. Так, это разворот. Я здесь пыталась нарисовать актрису из Визависа, но она еще снималась в «Бумажном доме». Я не помню, как ее зовут, но я вставлю сюда где-нибудь. Где-нибудь здесь ее фотографии. Вот. Ага, это я хотела порисовать здесь гуашью, и вроде даже получилось. Ну, то есть бумага не убилась, и мои нервы тоже не убились, поэтому я оцениваю это как получилось. Опять какие-то скетчи. Внезапно NCT. Всем привет, здравствуйте. Это отсылка к моему прошлому. Сказал человек, который год уже не сидит в кей-попе. К прошлому, как будто это было 5 лет назад. В общем, да. За NCT и двор стреляю в упор, как говорится. Скетч какой-то девочки с Пинтереста. Симпатичный. Ничего не скажешь. Опять скетчи со школы. Здесь я не закончила. Так, вот это вот скетч работы к Инктоберу. Вот к этой вот работе, как бы ее полностью поместить. Мне нравится, потому что я здесь вообще лайн не делала ничем, кроме акварели. То есть здесь вот only акварель и белая ручка. Получилось классно. Вот. Так. Ага. Вот это вот я делала для
я не знаю, челленджа. Знаете, как перерисуй в своем стиле, но только в ТикТоке, когда ты делаешь дуэт. В общем, да, это тоже к этому было сделано. Я, наверное, вставлю сюда этот видос. Вот. Это первый рисунок. Вот это второй. И вот третий. Я их нарисовала каждый минут за 5. Вот этот может быть чуть больше, потому что я долго красила волосы. Но они получились такими классными. Вот это вот особенно. Вот. Это я пробовала рисовать на бумаге из скетчбука, который я сейчас веду. Я всегда так делаю. Пробую рисовать на бумаге снова скетчбука. Вот он. Такой вот. Он больше, чем этот. И слава богу. Потому что я не люблю рисовать на маленьких квадратных форматах. Мне хочется прям, чтобы было много места, чтобы нарисовать все, что можно и нельзя. Очень сомнительный портрет. Здесь я уже устала от этого скетчбука и просто мечтала о том, чтобы поменять его. Пастель. Пастельный мальчик или девочка. Не знаю. Но кто-то, короче, пастелью нарисованный. Угу. Это перерисуй в своем стиле. Я куда-нибудь сюда опять же запихну оригинал звука. Вот. Рисунок мне нравится. Единственное, что ногти немного смущают. И сердечки. А так мне нравится. Это тоже скетч к работе, но я не знаю, есть ли смысл ее показывать, потому что она получилась так себе. Вот. Это тот же самый. Точнее, к тому же самому. Что? К той же самой работе. Пастель. Дурацкий скетч. Скетчи девочек с Пинтереста. Вот. Это третье. Скетч к работе. Я ее тоже сюда куда-нибудь запихну. И скетчи девочек с Пинтереста. Ну, точнее, вот это вот с Пинтереста, а это я пыталась рисовать с головы. Но мне не понравилось. Вот. И проба маркеров. Это все. Как я уже говорила, я половину закончила. Вот. Так. В общем, ставлю этому скетчбуку по рисункам 7 из 10, потому что я рисовала здесь нормально. И рисунки классные. Но по качеству минус 1000 из 10. Если бы этот скетчбук был человеком, он был бы Эроном Егером. Вот так вот я вам скажу. Всем пока.